Евгений меня зовут. Какой цель? Документы ваши, удостоверение покажите. Поехали. Прибор называется видеокамера. Так намного быстрее будет наше общение. Это что такое? Мусор какой-то, ребята. Это что за мусор? Знак 40. Вот человек пускается со скоростью 40 км в час и приезжает в этот участок дороги. Далее. Здравствуйте. То же самая история здесь. Смотрите, переграждаю. Вводят в заблуждение граждан, видите? На дороге мешается. Вот это щиток. Щиток мешается. И вот еще один. Вот это ерунда. Все. Свободная дорога. Пожалуйста. Человек проезжает, не останавливается. С установленной скоростью 40 км в час. Дислокации других дорожных знаков здесь не предусмотрено. Поэтому дополнительные знаки незаконны. А уж тем более, если эти знаки дорожные не установлены на штативе, не установлены по ГОСТу и не соответствуют этому самому государственному стандарту. Здравствуйте. Что случилось у вас? Да нормально, все в порядке. А зачем вы убираете знаки? Посторонний предмет убираю. Какие посторонние предметы? Он на обочине. Ну вот эти. Что? На обочине. А должен где стоять? Это ж обочина. Должен где стоять? На обочине ж, правильно? Нет, это полоса для движения. Ну вот, смотрите, прерывистая полоса. Прерывистая линия, полоса для движения. Приказом начальника УВД с 11 до 6 утра выставляется стоп-контроль. Знаете, да, наверное? Ну тогда, наверное, на отдельном штативе он должен... Согласно ГОСТу, наверное, как? Ну, понятно, что согласно ГОСТу. Ну так вот, исполните ГОСТ, и все. Ну, исполним, хорошо. Ну, трогать ничего не надо, пожалуйста. Почему не надо? И вот это я тоже не буду трогать, по-вашему? Вот это зачем вы? Зачем вы отдельную полосу перекрываете? Какую полосу? Какую полосу? Ну вон те, вон зачем? Объясняю, происходит сужение и ставится стоп-контролем. А для того, чтобы произошло сужение, что нужно сделать? Предварительно поставьте, значит, знаки. Что через 200 метров произойдет сужение. Я понял, хорошо. Так, но этого не происходит? Я понял. Вы хотите, чтобы ДТП произошло? Ваша как фамилия? Моя Адрианов, я же представился. Вы представились? По-моему, вы не представились. Я представился, посмотрите на камеру. Хорошо, посмотрю. Да. Поэтому, пожалуйста, на посту трогать ничего не надо. Почему не? Буду трогать. Потому что это не ваше. Пойдемте заявление на пост напишем. На пост? Да, на пост. Только пост снимать не надо. Нельзя снимать, да? Оформите по 19.3, оформите. Оформим. Хорошо? Договорились. Что? Оружейная комната? Что, какая оружейная? Что вы сказали? Не расслышал. Здание сооружения снимать не надо. А, нельзя? Нельзя. Хотел бы заявление по этому поводу написать.
И по поводу того, что вы мне запрещаете съемку, тоже хочу написать. Внимание всем, вот 110. Прекратите связь. Ручку можно вот эту взять, да? Улица Нельзя? Строителей 12. Остановите, проверить водителя. Она не пишет или пишет? Пишет. Я не знаю. Ну, а почему нельзя говорить с тобой? Ну, потому что она, наверное, не пишет. Владимир. Наверное, не пишет. Давайте попробуем. Николай Константин, 93 регион. Повторяю. А каким законом запрещено снимать здесь? Остановите, проверить водителя на состояние опьянения. Федеральным законом даже? Ничего себе. Темного цвета. Что-то новенькое. Владимир. 213. Даже федеральным? Николай Константин, 93 регион. Кто меня принял, отход 10. 685 приказом. Это краснодарский? Можно прочитать? Нет, Ознакомиться? Нельзя? В интернете. Он для служебного пользования? Нет, он не для А почему нельзя прочитать? Ну, потому что вы почитаете, можете в интернете. А что там Я написано? не Хотя бы могу с цитату собой можете? возить вам целую библиотеку. Ну вот же она есть, вы же сказали, вот приказ. Это служебный И что? Будьте добры, пишите, пожалуйста, заявление. 685 приказ? Я вас понял, пожалуйста. Что? напишите Нет, я заявление, вас не понял. приму и Вы меня примите. поняли, я вас не понял. Вы не обязаны меня понимать. Я обязан вам объяснить, но понимать уж извините. Я понял. Мы же не в школе находимся. Хорошо. Можете присесть. Хорошо. Да нет, я А постою. я стоя буду писать. Постою, ничего страшного. Давайте моему любимому ветру напишем послание. Можете продиктовать шапочку? Не заставляет вас собирать поборы, устраивать на дороге? Значит, врут, слушайте. Я... Ну, а как вы хотели? Так, командиру... Командир ОБДПС. Скажите, как вас зовут? Адрианов. А зовут как вас? Николай Александрович. Николай Александрович? Николай Александрович, ну я же вашему требованию не подчиняюсь, и этому приказу в том Я числе. вас понял. Вы пишите, пожалуйста. Вы хотели заявление? Я хотел бы, чтобы вы приняли меры, я не понял. подчиняюсь Хорошо. вашему требованию. Будьте добры, напишите заявление. А насчет камеры, что будете делать? Снимайте. Я Можно вас снимать. разрешаю. Ну вот мне это и нужно. Разрешите, и все. Давайте. А то нас окажется на скамье подсудимых, так же, как и инспектор Захаров. Так же, как и Захаров. А он откуда, кстати? А вот с предыдущего поста, вот прям до вас пост. Временный пост, там какие-то вагончики. У вас прекрасный пост красивый такой, а им вагончик как собакам дали. Ну, не как собакам. Почему не как собакам? Ну, потому что они инспектора ДПС. Они Я говорю, собаки. как собакам. Я же сказал, что они собаки. Почему? Если им дали вагончик, значит они собаки. Значит, они как собаки, сказал. Как собакам дали вагончик. Ну, я же спрашиваю, если им дали вагончик, значит они как собаки. Ну, похож вагончик, как на собачий вагон. Ну, собачий в таком же... Кого? Кого? Ну, и их. Почему? Я вагончик оскорбляю, а не их. Зачем? Я Вы говорите, оскорбляю, что им дали, я как оскорбляю собак, собак, получается, они я собаки. оскорбляю даже собаку. Собак даже лучше вагончик. Я собаку в этом случае оскорбляю, а не сотрудника. Инспектора. Это уже в ГУВД, наверное, надо обратиться. Им? Ну, я не знаю. Мне? Ваши, наверное, Мне надо в Следственный комитет, чтобы в отношении их дело возбудили. И вас будет обязательно. Я понял, хорошо. А вы выставляли вот эти посторонние предметы? Я сейчас не про знак, а про вот это, которое, говорится, сужение. Нет, они уже стояли. А, уже стояли? Да. Ну как же, я вчера проезжал, здесь не было их. Ну, я что могу вам сделать? Я же здесь не круглосуточно. Да, будьте добры, занимайтесь, потому что мне работать надо. Да, конечно. Но это же ваша работа и есть. Ну, вам не есть, работать, вам ну, служить правильно, надо. Вы да, служите, а не правильно. работаете, Ну, инспектор. В данном случае вы просто отвлекаете разговоры на меня и все. Как это? Каким разговором? Я выясняю обстоятельства произошедшего. Будьте добры, пишите, пожалуйста. Что вас устраивает, что вас не устраивает. И завтра утром это будет лежать на столе. Скажите, пожалуйста, ваша как фамилия? Иванов. Иванов, очень приятно, Иванов. А не вы выставляли вот эти посторонние предметы? Ну вот в виде вот этих барьеров пластиковых красных. Выставляли все вместе. В рамках проводимой операции «Анаконда». Угу. Ну вы тоже участвовали в этом? Угу. Обязательно, да. Так, отношения... Это стационарный пост, да? ВПП. А по какому адресу он находится? Адель, Темрюк, Краснодар, Кропоткин, 202 километр. Так, сейчас зафиксирую командиру ОБДПС ГИБДД МВД по городу Краснодара, подполковнику полиции Игорю Ивановичу Ветер от Ширманова. Так. Заявление. Прошу вас принять меры в отношении известного мне гражданина, один из которых инспектор ДПС Иванов Павел Владимирович, который 21.01.18 года, примерно 00:20, выставлял посторонние предметы на проезжую часть около ВПП Адлер. Временный пост полиции Адлер, Краснодар, Кропоткин, 202 километр. Ой, Адлер. Не Адлер? Ну, Не, автодороги, я сказал. А я, наверное, произнес Адлер, да? Да, Адлер. А, понял, извините. Что ввел вас в заблуждение. Автодороги Темрюк, Краснодар, Кропоткин, 202 километр.
посторонние предметы в виде конусов и пластиковых барьеров и дорожных знаков. Тем самым нарушил статью 1233 КоАП. Также инспектор ДПС Адрианов запрещал мне производить видеосъемку на ВПП. Прошу вас принять меры. Все, надеюсь, что Игорь Иванович. Подскажи, пожалуйста, мне вот до Иванова. Ну что, прошу вас принять меры в отношении неизвестного мне гражданина, один из которых инспектор ДПС Иванов Павел Владимирович, ну, ваш напарник. Я спросил у него, вы выставлены? Он сказал, да, я совместно с еще какими-то полицейскими. Видишь, как, оказывается, разобрали. Ну да, видите, даже нашли. Все, спасибо большое, до свидания. Игорь Иванович, привет передавайте. Если вы увидите... Он командир батальона вообще-то. Ну и что, ему нельзя привет передавать? Привет, а что такого? Это он для вас командир батальона, а для меня друг, мой лучший друг. Конечно, мой лучший друг, ему привет. И Александр Евгеньевич, если увидите его, Аржаных, ему тоже большой привет. Спасибо большое, до свидания. Он, говорит, командир батальона. Да, для вас он командир батальона, а для меня лучший друг. Игорь Иванович, вы мне друг, я вас считаю своим другом. У нас пешеходный переход вот здесь. До свидания. Он мой друг. Все, друзья, чистота, смотрите, порядок в стационарном посту. Игорь Иванович, вам нужно вместе с Александром Евгеньевичем сюда почаще приезжать, вам, моим друзьям, и наводить здесь порядок, а не мне. Вот я в 2 часа ночи приехал сюда и порядок навожу. Проверяю информацию негодяев и злодеев, которые клевещут на вас и говорят, что якобы у вас в батальоне процветает коррупция. Не верю в это. Вот я приехал проверять. Видите, полицейские говорят, что нет, этого не происходит. Никаких у нас поборов нет. Никакие там 5000 или сколько там этот полицейский неизвестный сказал нам. 5 или 10 тысяч, что ли, в день мы должны, говорит, сдавать руководству своему. И взамен мы получим полную неприкосновенность от сотрудников ОСБ, Следственного комитета, прокуратуры. Никто никогда не возбудит в отношении нас уголовное дело. Без команды ветер, Игорь Иванович. Врет злодей. Не верю ему, Игорь Иванович. Не верю, верю вам. А вы ничего пока не говорите, но уверен, что скоро свяжетесь со мной и извинитесь, принесете извинения за своего подчиненного Захарова. Ну и еще раз, друзья, как я вам обещал, буду каждый раз вам напоминать о том, что 12 марта на мой день рождения, прямо на мой день рождения, представляете, какой подарок? Приходите, пожалуйста, на судебное заседание, которое состоится 12 марта в 14:30 в кабинете номер 31 по адресу город Краснодар, улица Красная, дом 10, Краснодарский краевой суд. Состоится судебное заседание по обжалованию постановления о признании меня невиновным Прикубанским районным судом, судьи Прикубанского районного суда Захаров и второй инспектор ДПС подали жалобу, говорят, что несправедливое, незаконное решение. Но я считаю, что он справедливый и самый законный. Поэтому приглашаю вас всех посетить это судебное заседание, поддержать меня, поздравить меня с моим днем рождения. Уверен, что мы победим, справедливость восторжествует. Ну и уголовное дело все-таки на этих людей возбудит после того, как постановление вступит в законную силу, а оно вступит после того, как Краснодарский краевой суд вынесет самое законное, самое справедливое решение, оставить без изменений решение судьи Прикубанского районного суда. Поэтому приходим, ну и все-таки, раз уж инспектор ДПС, тот неизвестный, нам сказал о том, что ветер, Игорь Иванович, решает вопрос, на кого возбуждать, а никого не возбуждать уголовные дела. Его знакомые, что ли, этот инспектор сказал, что его знакомые в Следственном комитете эти вопросы решают по его указанию. Ветер, Игорь Иванович, еще раз вас прошу, пожалуйста, передайте своим знакомым из Следственного комитета, если это действительно правда, возбудите уголовное дело в отношении Захарова, инспектора, который меня задерживал, и его напарника. Я думаю, что это будет честно, это будет правильно. Эти люди должны оказаться на скамье подсудимых, должны быть привлечены к ответственности по статье 286.3. Превышение должностных полномочий. Слушайте, очень холодно, поэтому язык заплетается. Превышение должностных полномочий с применением насилия. Всем пока. Встречаемся 12 марта 2018 года в Краснодарском краевом суде. Жду вас всех и жду моего лучшего друга Ветер Игоря Ивановича с Аржаных Александром Евгеньевичем. Всем пока, до свидания.